Приветствую всех любителей печей, печников и просто всех добрых людей, которые любят живое тепло, ценят его, наслаждаются огнем. Представляем вашему вниманию печь-камин угловую, сложенную по системе СДГ Игоря Викторовича Кузнецова. Печь выполнена из кирпича Кирово-Чепецкого завода серии Гессенвайн. Внутреннее наполнение шамотный кирпич сухой лог, топочная дверка Мета Нормандия, дверка хлебной камеры Везувий, остальное печное литье тоже Везувий. Прочистные крышки серии Рубцовского завода. Фотоотчет.